Здравствуйте. Я снова возвращаюсь к теме супертурниров. Ну, вот в Советском Союзе, наверное, ближе, то есть международные, многие турниры международные называлось, но все-таки мы называли, наверное, более точно гроссмейстерский турнир, хотя понятно, что не все гроссмейстеры участвовали. И вот я хочу пояснить такой момент. 2008 год, мы сейчас будем смотреть партию. Это Гронинген Сиапортс Мастерс. То есть турнир вот назывался, видите, в последнем слове мастерский. То есть от слова мастер, конечно, мастер своего дела, то есть супермастер, наверное. Вот такая вот будет формулировка, то есть то же самое, что гроссмейстерский практически. Но вот турнир 2008 года очень сильный был, я посмотрел, то есть и Алексей Чижов, и Александр Шварцман играл, и Александр Георгиев играл, и вот Марк Подольский играл. Я почему о Марке Подольском вспомнил, то есть я вот не помню, когда он уже сказал, по-моему, во время чемпионата мира мне уже говорили, что в 2007 году, что все-таки он, наверное, решил вот не участвовать уже в таких крупных именно соревнованиях типа чемпионатов мира. Ну, я могу чуть где-то, как я уже говорил, что я могу что-то не так помнить, где-то ошибаться, потому что так это все на уровне, можно сказать, было того, что я от кого-то слышал, то есть, и поэтому, может, не всегда информация верна, но я уже, как всегда, говорил, то есть, поправляйте меня в комментариях, мне тоже будет интересна ваша информация, потому что, не так много сейчас литературы, даже вот журналы сейчас практически не издаются, то есть, с какими-то интересными моментами, я считаю, что их должно быть больше. Тех же стримов, интервью должно быть больше. Это, естественно, всего должно быть больше и много. Шахматы здесь, конечно, нас опережают, не на голову тут, наверное, не знаю, как это все назвать, на каком уровне они нас опережают, потому что я вот сейчас коснусь тему шахмат, действительно много даже вот за последнее время, когда карантин был, вот тут много интересных моментов было, то есть я очень много интервью видел с шахматистами, и достаточно они интересные. Так, и вот, да, наверное, это, кстати, последний такой вот турнир, по крайней мере, по базе, то это последний турнир вот такой вот был Марка Подольского, где он играл, но он не совсем тут удачно сыграл. Еще были у него, кстати, партии за клубы, я смотрел 2011-2012 года. Ну, вот такой вот краткий рассказ, хотя я так турнир, если бы сказать, что я там что-то помнил по этому турниру, то я ничего не помню, потому что был это 2008 год, видно, все по приглашениям было, то есть, и может даже как-то в онлайнах вот этих и не смотрел даже, электронные доски наверняка, наверное, были, но вот так, чтобы я помнить турнир не помню, но я вот смотрел, что достаточно он интересный был. Так, ладно. Здесь, конечно, вот позиция, видите, где пожертвовал Дур Эрденебилек, играл Салкой с Холмой, Эрденебилек Дур играл Салкой с Холмой, так, наверное, правильно. И вот интересно, видите, позиция какая получилась. Вот с этой шашкой очень долгое время играли черные. И, кстати, выиграли они эту партию. Но давайте посмотрим партию, потому что партия действительно, я считаю, чуть-чуть сумасшедшая. Может и не чуть-чуть, вот, кстати. Потому что жертва такая была, и играть, конечно, не каждый отважится, хочу сказать. Сумасшедший это в хорошем смысле слова, потому что не каждый отважится вот играть именно жертву. Под 19-24, вот это баналь. То есть 33-29, но вот он решился на такую жертву, конечно, нестандартную.
Ну, наверное, не знаю. Большинство бы пошел бы, конечно, 4-29, дальше поиграли эту позицию, наверное, даже 13-19, видите, блокировали бы здесь по флангу. Но, кстати, Банар, конечно, тоже супер интересная там игра, и там много играли партии, и исследовали, и достаточно, конечно, там все интересно. Я вот, кстати, обращусь, кому вот интересует игры именно по Банаре, то есть вот посмотрите по вот 2020 году по Республике Банаши, я вот делал видео, тоже очень симпатичная там партия на Банаре. Так, давайте дальше. И вот такая вот позиция получилась. На 23 и 13-18. Вот, я думаю, здесь 21-27, если куда-то играть, то, видите, здесь все, конечно, разобьется. Я думаю, что вот это вот не сильно выгодно все черным, поэтому все-таки 13-18, вот я поставил тоже восклицательный знак. Ход гораздо интересней. 37-31, но вот 37, наверное, тут и так нельзя. Я думаю, что и напасть надо. Вот, кстати, напасть, да, напасть самое проще. Тут хотел почему-то комбинацию провести. Так, комбинация к чему тут ведет? Так. Ну вот, комбинация это, кстати, к плееру шашек ведет. Комбинацию не надо проводить. То есть 22-28 тогда просто играют. Так, вот такая вот, да, схема. 22-28, конечно, не надо никакой комбинации. Это что-то я тут пересчитался, видите, с шашками. То есть, может, шашка лишняя. Почему-то мне казалось так, что это комбинация. Наоборот, отдаем. Так, 9-13. Ну вот, если на 39 тоже получается, видите, не проходят вот по ходу эти идеи, но надо их смотреть обязательно. Вот эти идеи надо смотреть. То есть 46. Вот этот момент стоит тоже постоянно 25-20 надо смотреть, то есть где-то не дергайся уже на 32 никуда. Ну, там и другие моменты, но именно 25 на 30 надо смотреть. Так, вот 6-11, я вам тут пару секунд дам подумать. Здесь удар у белых на 6-11, 42 и вот эта вот идея. Так, 2-7. 36, 10 и на 37. Ну вот, видите, какая интересная партия. То есть нигде не дергайся сильно. Вот шашка стоит, шашка лишняя. Ой, не лишняя. Шашек поровну, кстати, вот в этой позиции. И вот позиция, конечно, видите, очень интересная. Не знаю, это шашка как кость, можно сказать, в горле. Сумасшедшая, мало того, что сумасшедшая партия, так еще и кость в горле, будем считать. Ну, вот так вот. Так, на 9-14, кстати, вот этот ход, я считаю, что учим. Смотрите, здесь очень важный момент. Мы посмотрим потом по партии, как белые могли, в принципе, выйти вот из этой позиции. То есть шашку эту разменять все-таки, потому что, видите, они здесь все-таки ограничены очень сильно. Так вот, если 9-14 ходить, то есть тоже вот перестроение, которое было потом в партии, но не сделали. Белые не сделали этого перестроения, но сюда, естественно, вот так вот бьют, и вот это гораздо предпочтительнее построение, чем то, которое было в партии, потому что там уже шашка на 27 была. И я вам потом покажу вариант с разменом, то есть этой шашки, и просто будут надавливать очень сильно на фланг. Так, сюда давайте я тут для ПДНов на всякий случай. А может, некоторые варианты просто достаточно простые показываю, но они, видите, они для ПДНов, идут для ПДНов, то есть люди многие ПДНы смотрят. Я вот смотрю, потому что есть ряд моментов, то есть я чуть статистику посматриваю, кто откуда смотрит, и понятно, русские-то они не разбираются по-русски. Если сейчас английский, допустим, даже вариант, то есть понятно, сейчас у меня практики нету,
Но если даже вот нормально как-то подучить английский, то понятно, что тут все равно я не могу выразить моменты такие, что я могу, допустим, на русском сказать. Тоже тут момент такой, конечно, но вот, получается то, что получается. 31-27. Ну вот, может, надо было 38 здесь. Вот как раз то, вот видите, я говорю разницу. Вот этот вот ход, кстати, давайте на вопросительный знак здесь поставлю. И вот надо было все-таки вот сюда походить. Но здесь, конечно, преимущество большое достаточно у черных. Вот видите. Я считаю, что... Но здесь моменты такие есть, конечно. Хотя, может... Сейчас один момент скажу тут. Значит, преимущество-то вроде бы, я имею в виду, что визуально большое, да, но надо смотреть все конкретно здесь очень. И почему? Потому что, видите, группировка-то не работает вот это, очень сильно не работает, кстати. Поэтому, может даже мне надо взять свои слова обратно, что тут преимущество у черных, вот визуально, да, визуально, но вот это только визуально может быть, то есть позицию надо смотреть, потому что здесь 34-30 сюда, потом сюда, то есть и просто нейтрализовывать будем все, то есть не знаю тут даже как, что, может стоит вообще, я не знаю, даже вот этот ход может стоит и не делать, может действительно стоит как-то перестроиться вот таким вот образом. Все-таки здесь позиция будет, вот здесь вот как раз-то позиция без проблем будет у черных, и будут потихонечку, наверное, атаковать, хотя тоже, если вот 17-21, 31-26 будет, то есть на 27 и 42-37 будет маневр. Просто здесь тогда надо подходить, но вот надо выбирать что-то. Я, честно говоря, вот когда смотрел эту позицию, я как-то не задумывался об этом моменте, но вот 38-32... Наиболее такой, наиболее логичный, мне кажется, ход из этой позиции максимально, я думаю, за белых вот можно именно здесь что-то получить. Именно 38-32. Давайте даже я 2 плюса поставлю. Потому что вот 31-27 и сразу они получили просто плохую позицию. Так, смотрите, 9-14 и 23-19. Здесь отдали, а вот есть вот этот вот маневр, о котором я вам говорил, 23-19, и вот бьют просто сюда, после этого ослабляют фланг, и позиция очень хорошая у черных, то есть будут просто атаковать фланг, где-то даже 3-9, 12-17 сначала, потом может даже 3-9, потом поменяются, либо нападут. То есть надо смотреть, здесь планов много, может даже где-то подождать, вот будем 12, может здесь или сразу здесь подождать. То есть потом где-то здесь завоевать вот эти поля. То есть позиция там очень хорошая, то есть планов там просто очень много. Если сразу это все не проходит, посчитать, вот атака, значит можно тут где-то подождать можно. То есть тоже важный момент, потому что здесь группировка-то стоит, не играет. Ну, позиция супер. 23-19. И 26. Вот провели. Вот здесь, если 38-32, то уже получается вот эта вот позиция, непонятно вообще, куда здесь ходить. За белых просто. Ну, вот это не ходы, потому что я просто... И, наверное, сюда, и вот эти вот идеи будут нам вот 3-9. Ну, там, покуда удар здесь есть. Так. И я, во-первых, хочу еще на 31 тоже пойти. То есть сюда. В общем, все плохо. То есть я даже показывать не буду. Ну вот он провел здесь. Я думаю, честно говоря, здесь позиция где-то уже и выиграна. То есть шашка лишняя. И здесь вот эти вот шашки. Видите, шашка. 2 уже лишних. То есть давайте просто досмотрим. Кому супер интересно, тут иншпиля будет смотреть с компьютером. Так, вот отдача. Так, надо отдавать или не надо отдавать? Ну да, здесь все эти моменты, получается, наверное, надо все-таки где-то надо. Во-первых, сюда хотя
То есть на такой ход будет. Так, может даже и сюда, я не знаю. Ну вот, получается, вот эта вот ловля, да, идет, неизбежная ловля, видите. Поэтому он отдал одну шашку. Но здесь очень хорошо шашки вот эти вот расположены, то есть они идут ближе сюда вот к дамкам. Сейчас надо просто... ну даже не идут к дамкам, да, я не досмотрел до конца, у меня обычная эта система. Не досмотрел, потому что, в принципе, я так оцениваю позицию, ну хорошо, вот я привык с практической точки зрения оценивать. Но может здесь и не стоит вот на 37, на 38, но позиция, я думаю, что все равно проиграна, потому что идет вот эта шашка просто в дамке. То есть, я хочу сказать, да, вот многие моменты чисто с практической стороны, то есть с практического расчета, с практической партии смотрел, то есть, ну, многим это, наверное, не нравится, но вот у меня сразу, то есть варианты определенные откидываются, и потом я уже, когда если в партии уже встречается, естественно, я уже тогда начинаю это что-то смотреть, потому что все-таки один момент практически, чтобы лишнего не считать, второй момент уже, конечно, и здоровье не то считать все, поэтому еще особенно в конце партии, то есть надо сохранить, я считаю, что время, вот когда сложно решить, считаю, что сохранить чуть-чуть время, и именно, чтобы сил хватило, если сложно решить, чтобы сил хватило как-то посчитать позицию. Ну вот я считаю, что интересная партия, хотя, как я уже сказал, чуть-чуть сумасшедшая, но в принципе, не знаю, кому понравится, кому не понравится. Если не понравится, оставляйте комментарии, в принципе. Можете ставить значок этот нехороший там на видео. До новых встреч.